друзья! Сегодня я хочу вам сделать обзор вот на такую штуку, которая лежит передо мной. Да, хозяин мой заказал ее на Алиэкспрессе. Вот, и я сейчас с ней разбирался. Вот посмотрите, как она выглядит. Такая вот полицейская мигалка. Она крепится на велосипед и с ней ездит. Так что потом он будет опробовать ее на велосипеде. А пока ее опробовал я. И вы знаете, она меня сильно бесит. Вы представляете? Она орет так громко, я прям с ума схожу. Я сейчас вот ее еле выключил, еле ее угомонил. Она тихонько лежит, и я могу чуть-чуть отдохнуть. А так, вы знаете, как она орет? Сейчас я вам ее включу. Ну-ка. Вот смотрите, она еще и мигает. Орет и мигает. Она кричит разными звуками. Вот это меня особо раздражает. Я не знаю, я ее прям вот так роняю сразу. Вот сейчас мы включим еще другой звук. Я уже забыл, какой я нажимал. Сейчас посмотрим. Вот сейчас. Вот так вот. Это еще хуже. Понятно? Тихо, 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 тихо. Сейчас нажмем еще на одну кнопку. Так, никто там не подглядывает. А, это мы слушали. Это мы тоже слушали. Да, аж ухо дергается. Вот так вот. В общем, вот у нее тут такие кнопки. 4 кнопки. На них надо нажимать. Но это не для моих лап. А тем более, дорогие мои друзья, это не для моих ушей. Я просто в шоке от такой игрушки. Я думал, вы знаете, что я думал? Я, если честно, думал, я прицеплю ее к себе на ошейник и пойду с ней гулять. Вы представляете, такая полицейская собака, такая ходит, да, вот я похожа на полицейскую собаку. Смотрите, я почти ротвейлер. Ухо, если второе положить, вот видите, я буду вообще ротвейлер. И так прицеплю себе вот эту сирену. Ну, вы знаете, я тут подумал, что не очень это уже хорошая идея. Почему? Потому что мне кажется, что я оглохну. Это не для моих ушей. Да-да, как я уже вам сказал. Поэтому, если вам нужна такая сирена, заказывайте. Только учтите, что она не для собак. И даже не для котов. Вот, пришел Вася. Он, как всегда, хочет сказать, наверное, что-то для моего канала. Он в прошлый раз надо мной подшутил, вы помните, да, друзья? Как он надо мной подшутил? Вообще, я чуть с ума тогда не сошел. Думал, все, кошмар, нет больше моего канала. Ну ничего, оказывается, это у меня кот такой веселый, брат. Я думаю, может, Вася прицепить эту сирену. Но нет, он же сейчас меня слышит, сейчас опять я получу. Нет, вы слышали, да, вы слышали? Он хочет прицепить это на меня, вот эту вот мигалку орущую. Да, чего только не придумает эта собака, чтобы завоевать подписчиков. Ну ладно, всем пока, дорогие друзья. В общем, да, вот она, немножко пахнет. Да нет, нормально вроде пахнет. В общем, покупайте все такую сирену. Будете гонять на велосипедах летом. Ну и маленько звук только надо убавить. А то уж прям совсем. Ну, ладно. До свидания. Сейчас я с ней разберусь.